Здорово, мужики! В эфире Национальная лига охоты и рыбалки. Проект выживания. Недавно я услышал то, что несколько людей заблудились в лесу и замерзли, потому что не смогли развести костер. Очень странно, когда ты оказался в лесу без спичек. Я задумался, в интернете очень большое количество роликов, которые рассказывают о том, как это можно сделать. Поэтому сегодня передо мной будет стоять задача попытаться развести костер в лесу и понять для себя раз и навсегда, в этой ситуации я замерзну или останусь живым. Погнали! Сегодня мы будем пробовать способ с помощью лука и сверла, с помощью трения дерева об дерево и изысканный способ ружья и нескольких патронов. Моя задача первая — найти в лесу трухлявое дерево. Я уже его нашел. Короче, мы должны найти две вот такие штуки. Они должны быть пологие. О! Оказывается, если потрогать губами дерево, которое вы нашли, считайте, что оно сухое. Если оно холодное, то оно сырое. Если не холодное, то значит дерево сухое. И действительно, я попробовал губами, и оно не холодное. Попробуй, реально оно. Ты реально офигеешь. Такой лайфхак, кто не знал, можете использовать в лесу, особенно если идет дождь, или как сейчас на улице -5 и зима. Теперь нужно сделать две ровные колодки, грубо говоря, разделить его пополам. О, какой хороший лес! Во. У нас есть основная часть. Вырежем дырку и наложим сухого горючего. Лучше использовать чагу, которая растет на дереве. Но если я ее не найду, я буду использовать сухую траву и сухую кору, которая есть. И вверх. По факту получается, что между ними должна будет быть палка. Как показывают в интернете, я должен буду добыть костер. Но я не знаю. По крайней мере, если вы замерзаете в лесу и будете заниматься тем, что будете искать всю эту приблуду, вы уже точно согреетесь. Итак, дело за дырками. Самое главное, знаешь, что я подумал? Если ты без ножа попал в лес, что, тебе хана, что ли? Сейчас нам нужно найти две палки, одну для лука, одну непосредственно для сверла. Давайте поищем их. Они должны быть не трухлявые, прочными, особенно для лука. Все, для лука палка есть. Осталось дойти теперь палку сверло. Насколько я понимаю, палка должна быть ровная. Потому что если она будет кривая, веретено будет гулять туда-сюда. Это так важно перед смертью для любого человека. Мы заостряем один конец. Ну, длину возьмем вот такую. Кстати, она хоть и сухая, но прочная. Что, палки готовы? И сверло. И, соответственно, сам лук. Сейчас, Серега, не переживай, согреемся. Просто для себя. Вы 100 раз видели, что интернет-обзоры, какие-то фильмы показывают о том, как люди добывают огонь. И вы думаете, что, наверное, вас это не коснется. Но если на одной чаше весов будет стоять ваша жизнь, а на другой какой-то опыт или умение, я, по крайней мере, сейчас пойму, что случится со мной, к чему мне готовиться. Вот ты попал, если у тебя ни веревки, ничего. Откуда можно взять веревку, если у тебя нету ботинок? Резинка от трусов. А, кстати, вот в костюмах есть вот такие штуки. Отсюда можно взять веревку. Укладываю кору, как советует нам интернет. Веретено готово. Я видел это 100 раз делают люди, но ни разу это, наверное, нужно все-таки посередине, но ни разу не пробовал сам. Так, вот так это, наверное, выглядит. Я вам честно скажу, уже чисто эмоционально и физически я понимаю, что у меня ни черта не получится, но давайте будем надеяться вместе. Я не знаю, сколько это должно происходить. Может, что-то палка какая-то неправильная, нет? Серега, мы, походу, замерзнем тут. Не, вот так, если небольшими поворотиками делать, в принципе, легко. Ну вот через сколько я сойду с ума? Через 5 минут? Давайте, короче, засечем время, дадим себе 15 минут. Давай, засекай, Серега. Это очень страшно. Мне кажется, это вообще способ не для меня. И я погибну. Минуты 3 это делаю. Я уже с ума сошел. У меня уже руки забились. Давайте, вот, ладно. Могу ускориться и сильно не нажимать. Все равно же нам необходимо максимальное количество трения. Ну жарко. Прошло около 12 минут. Давай, пожалуйста.
Не. Я уверен на 100%, это нельзя сделать с первого раза. Да, там тепло, да, кончик у сверла теплый. То есть как бы объясняйте более качественно, там в YouTube роликах. Нет, я понимаю, что, наверное, это возможно. Но вот я вам говорю факт то, что получилось у меня. Я первый раз в жизни попробовал и, в принципе, попытался повторить всю технологию, о которой мне рассказали. Я не добился даже какой-то там черного уголька, я добился тепла. Но меня не согреет, если я куда-то его приложу. Попробуем сейчас еще один способ, который произошел от трения. Мы сейчас найдем сухую палку. Вот сюда, в дырку, которая у нас просверлилась, мы заложим сухую траву, там листья сухие или что. И по направляющей палке перевернем и будем вот так вот ее тереть. И тоже при трении будем пытаться вызвать там уголек, который разожгет непосредственно то, что мы положим вот сюда вовнутрь в лунку. Я не знаю, мне кажется, это еще более сложный момент. Практика покажет, что тут спорить. Палка должна прилипать плотно, поэтому мне нужно будет под диаметр палки сейчас найти. Пойдем искать палку. Вот так вот. Я ее положу. Принцип какой? Вот сюда я, как говорил, все накладываю. И вот таким способом я буду разводить костер. О, сухая тут. Я что, вот трос не лизнул? А? Вот трос не лизнул. Лизни? Что я должен лизать? Закинем сухой травы, травка и кора. Так, бороздка у нас ровно подходит. Перевернули. И что, погнали. Если честно, по первым ощущениям, это гораздо приятней. Нет, это гораздо лучше, чем вот, луком крутить. Чисто физиологически себя ощущаешь. Сейчас посмотрим. Я не знаю, насколько меня хватит. Давай, засечем те 10 минут, которые необходимо физически, чтобы я не останавливался. Или, по крайней мере, сколько времени пройдет, что я смогу не остановиться. Но это тоже, в принципе, может разогреть любого человека, который замерзает в лесу. И до утра согрелся, пока тебя пожарные не нашли. Или МЧСники, хотя это одно и то же сейчас. Короче, советую всем, сходите в лес и попытайтесь развести костер. Потому что это какая-то нереальная жопа. Я понял для себя только одно, что я теперь 100% буду несколько коробков там покупать, в пакеты заворачивать, куда-то под мышки. Это же реально можно сдохнуть. При наличии камеры и оператора вот такой вот позы и вот такой приблуды вы сможете снять неплохую подводку к порно-ролику. Но это просто человек, он умрет. А прикинь, если ты еще хочешь жрать, у тебя нету сил, ты реально просто сойдешь с ума. Не, реально, это не знаю. Это надо чем обладать. Нет, ладно бы хотя бы там по технологии, может быть, что-то делал неправильно, и там что-то должно появиться или нет, или там какая-то физуха. Да ну нахер мне это надо? Ну что, прошло 12 минут, что у нас там получилось? Ничего тут у нас нет, у нас говно какое-то. Не знаю, это хуйта какая-то. Но она почернела, вот смотри, эта вся штука. Вон она теплая. Да, потемнела там, она как-то от трения затемнела. Но это сколько я тут должен? Я не смогу физически так делать полчаса. Если вы обычный хилый пацан, да даже если, наверное, ходите в спортзал, то вам в лесу реально ничего не светит, даже вот с таким навыком выживания, если вы реально не натренировались и научились это делать. Но по факту пусть все расскажут, сколько времени они потратили для того, чтобы впервые вот так произвести костер. Я сейчас говорю с позиции обычного человека, который мог насмотреться этой лабалы по интернету и поверить в то, что без спичек он в лесу сможет развести костер. Но, как я уже говорил, как здорово то, что я охотник, и скорее всего в лесу я пропаду с ружьем. У меня как минимум будет патронный порох и возможность воспламенить его благодаря механизму ружья. Вот это я сейчас и предлагаю делать. Погнали! Трава есть, палочки есть. Как минимум вам для этого понадобится пару патронов. Отрезаем патрон около жопы. Выковыриваем контейнер. Высыпаем вот так вот порох. Мы берем патрон, достаем оттуда заряд. Срезаем шапочку. Я его сейчас заряжу, стрельну, он воспламенится и должен будет поджечь. По идее, технология элементарная и простая. Оп! Я беру несколько сушин, я делаю как бы природный пыш. Трамбуем. Че, в интернете написано, что на расстоянии 2-3 метра мы стреляем в костер, который у нас готов. Заряжаю. Никогда это не делал, но это пипец как интересно.
Серега, мы, походу, стохнем. Ну, хотя бы дым он из этого идет. Почему так произошло? Ну, давай думать то, что старый патрон. Так, первый раз у нас не очень хорошо получилось. Сейчас я сделал кострище и в центр насыпал порох. И получилось, как будто он лежит на блюдечке, на коре. Теперь стрельну прямо в упор, на расстоянии 5 сантиметров. Знаешь, что это такое? Нет. Да ладно, это самолет перешел на сверхзвуковой. Чуть не обосрался. Давай. Да? Ага. А костер-то видно? Да, видно. А где огонь? В общем-то, как показала практика, не так уж это и легко. Мы сейчас сделаем третий раз, и у нас не получается. Давай просто возьмем коры и просто туда нарвем ее мелко-мелко. Вот так вот. Не, ну ты сам вот что думаешь? Давай это логично рассудим. Я думаю, мы здесь замерзнем. А слушай, а если двойную дозу этого положить туда? Пороха? Да. Ну, давай тройную даже положим. Кстати, сейчас крутую идею подал на самом деле. Чушь. Тройная доза! Вот столько у нас пороха. Надежда, если честно, у меня погибла. Я не знаю, в чем фишка. Это не дымный порох. Он просто быстро сгорает. Или не подходит именно такой порох. 5-я попытка. Тройная доза. Просто посильнее стрельнула. Что за бред, блядь, на самом деле? А? Костер теплый. Костер теплый. Мы положили наше долото как укрепление, чтобы заряд не прошел в землю, как это уже было несколько раз. Высыпем сюда порох из 5 патронов, сделаем тройную дозу в патроне, и это будет фактически 8 патронов, и если у нас не получится, Сереж, я не знаю уже, что делать. Что? Оказалось, уголек получить можно, и в принципе порох срабатывает, и все поджигается. Но скорее всего это невозможно сделать в сыром лесу. А бесит самое в этой ситуации то, что уже 3-й раз получается вызвать огонь, уголь, и это все не зажигается. Какой-то собачий бред. Дай зажигалку. Не, мне просто интересно, зажигалкой разожгу или нет. Ну что, вот она загорелась. Че, она не могла загореться, что ли, от этого? Смотри, как разгорается. Уголька сраного не хватило, чуть побольше. Вот вам костер. 21 век. Зажигалка, ребята. Носите с собой в лес зажигалку и не майтесь херотой. Все отлично загорелось. Смотри, как горит. Че, она вспыхнулась, ей подгара не хватило, что ли? Вы можете попробовать все, что угодно. Получится у вас это или нет, будет на вашей совести. Я для себя понял лишь одно. Без спичек в лесу и я пропаду. Единственная возможность получить уголек – это ружье. Слава богу, что я охотник, и слава богу, что уголек был в моей жизни. Я расстроен. Мне напишут все, что я ублюдок просто.